Так, ну что, всем привет, друзья! Продолжается он на станции с бубном. Ищем свист в районе ремня ГРМ. Напоминаю, пробег 67 864, практически 68 тысяч, да. Вчера снимал натяжной ролик генератора, запускал автомобиль без него, свист остался. Все-таки была надежда, что это он подсвистывает. Взял вот такие наушники, заехал к кентам, в общем, на СТОшку. Послушаем, откуда идет свист, есть ли какой-то шелест от роликов. Также посмотрим, какое состояние ремня на сегодняшний день. В общем, короче, едем в гараж и начинаем разбирать. Так, ну что, начинаем разбирать. Сейчас, в общем, откручиваем подушку, вывешиваем двигатель, потом снимаем кожух этот и уже там продолжим. Так, в общем, снял крышку. Вот таким вот ключиком, шестигранником неудобно было снимать, потому что там снизу плохо подлазить, поэтому имейте в виду. Состояние ремня отличное. Напоминаю, пробег 67 800, что-то там, ну почти 68 тысяч. Так, сейчас, в общем, заведем так, послушаем наушниками, где какой шум будет или что. В общем, потом сразу, наверное, нарисую метки, потому что бывают такие случаи, что если обрывает ремень генератора, что может проскочить ремень. Такие уже случаи были неоднократно. А тут, как известно, у нас нет рисок. Тут стоит фазообращатель, и никаких меток тут не наблюдаем. Поэтому выставим тут верхнюю мертвую точку, нарисуем сами метки, что в следующий раз было проще. В общем, я сейчас послушал. Больше всего шумит у нас натяжной ролик. Сейчас я подключу наушники, попробую. Насколько будет слышно, не знаю. В общем, какое решение? Сейчас сниму ролики натяжной и обводной, смажу их, вот, потому что сейчас в наличии как бы нету, заказывать это долго ждать. Нарисую метки, в принципе должны ходить. Ну, посмотрим еще, какое там состояние у них, в общем. Так, сделал такие метки, делаю для себя, выставил как вроде мертвую точку верхнюю, а на нижнем шкиву плохо видно. В общем, там, где отсутствует, поставил на первый. Вон риска там для зажигания. В общем, на первую поставил. Все, для себя я уже знаю, где у меня метки. Ну все, теперь можно снимать ролики. Ну вот, вскрыл я натяжной ролик. Видим, тут уже смазка черная. Также он шумит уже. Держи вот так. Ну, скорее всего, не будет слышно.
Ну, слышно, что как металлический такой звон. Ладно, в общем, сейчас промываю его, потом набиваю новой смазки и будем устанавливать. Так, ну все, у нас тут подсох уже. Вроде более-менее. Смазку буду вот такую забивать, синюю. Она идет высокотемпературная. Получается у ней так, выдерживает она 350 градусов. В общем, должна ходить. Так, производитель. Не знаю, насколько видно. Написано Словакия. Номер F 58 73 73. 21 176, что-то там. 162 38. И теперь вот так вот шприцом буду туда загонять. Так, ну все, в общем, ремень установлен с роликами. Провернули на 380 градусов, метки совпадают. Также и там все стоит. Первый старт. Правильно, все, да? Все работает четко. Слушай, вон, сейчас послушаю ролики, потом продолжим. Так, ну все, в общем, работает более-менее нормально, уже как бы сильно такого свиста нету, но все равно как бы ролик работает шумно. В общем, какой можно подвести итог? Будем наблюдать, будет ли дальше свистеть он. Вот. В общем, на этом, короче, заканчиваем. Все, всем пока, удачи. Не забываем подписываться на канал. Еще увидимся. Какие-то вопросы будут, пишите в комментарии. Все, всем пока.